Ребята, Коллеги, пожалуйста, следуйте за нами, если вы хотите снять пару кадров, как мы смотрим, смотрим по цеху. Мы uh, эти объемы хранения можем увеличивать кратковременно до 96 тысяч. Но если будет равномерный подход судов, управление. Сейчас подходит значительно меньше, потому что мы получаем только из России. Acho. вся информация. Химических предприятиях по бывшему Советскому Союзу много видел, включая стирол в горловке, конечно, не сравнить. Здесь все чисто, красиво. Даже с трудом верится на самом деле, что предприятие оно основывалось в середине 70-х годов. То есть ясно, что руководящий персонал трепетно обходится с этим предприятием. Коллектив тоже понимает, общались с генерального директора, с заместителем. Я спрашивал его, хотели бы вы, чтобы предприятие было бы продано иностранцам или местным инвесторам. Конечно, как и я, так и коллектив, в принципе, ожидает что все-таки приход знаменитого иностранного стратегического инвестора, это, конечно, пред предположительный вариант, потому что мы уже видели, к сожалению, на протяжении последних 25 лет, когда местные инвесторы все-таки не развивают такие предприятия, не создают добавленную стоимость, и в итоге предприятие теряет конкурентное преимущество по сравнению с похожими предприятиями за границей. Какие у нас просьбы к фонду Держмайна? Во-первых, чтобы два первых предприятия, которые будут приватизироваться, были бы выставлены на продажу Э, в таком случае, если есть реальный интерес со стороны стратегических иностранных э, инвесторов, если эти предприятия не испытывают интереса, мое личное убеждение, что, что центр энергия, что вот детский припортовый, что лучше тогда в принципе может быть и отложить. Потому что нам для дальнейшего работы с реформой, для дальнейшей приватизации, нужно э, получить доверие общество доверие в бизнес общества, сколько мы по возможности можем привлечь от приватизации. Это не секрет, что до конца этого года ожидается 17 миллиардов гривен, которые поступление в бюджет от приватизации. 1827 работающих предприятий, из них более половины убыточные, Поэтому я думаю, что страна в ранней стадии развития не может быть по факту эффективным управляющим государственной собственностью и эффективным регулятором. Поэтому мы считаем, что роль государства в экономике должна уменьшиться, и мы тоже должны определиться. 20-50 стратегических объектов, их отложить в сторону, нужно обязательно выставлять то, что не является стратегическим, на прозрачную Фонд далі працює над створенням конкурсної комісії, яка практично завершена. Вже комісія в невдовзі почне розробляти проект конкурсних умов для приватизації. От і далі буде тривати весь процес. Як ви знаєте, це буде конкурс з елементами відкритого публічного аукціону. Аукціон відбудеться або в кінці листопада, або на початку грудня, точно до середини грудня повинен відбутися.